Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Скажите, пожалуйста, в 2020-2021 году на линии соприкосновения погибло в 2020 году, по-моему, 9 человек с обеих сторон. В 2021 году, по-моему, 8 человек с обеих сторон. Это данные миссии ОБСЕ там, на Донбассе. И вдруг, начиная с 16 февраля 2022 года, ну вот я вам конкретные данные, которые, значит, я прочитал в этой сводке. Там 8 тысяч сводок, очень трудно найти, но можно. Значит, за три дня с 18 по 20, после того, что я вам сказал, что погибло всего 8 и 9 человек, и вдруг, начиная с 16 февраля, а вообще вот я читал за три дня, с 18 по 20 февраля 22 года по территории Луганской области 928 ракет и крупнокалиберных снарядов, по территории Донецкой области больше 1100, я не помню, 1124 что ли, это, это зафиксировала миссия ОБСЕ тоже ракет и крупнокалиберных снарядов. После тишины, которая стояла несколько лет, с чего вдруг ахнула Украина по, по этим самым и отказалась выполнять подписанные ею Минские соглашения? Давайте я открою ежедневные отчеты Миссии ОБСЕ, начиная с 18 числа. Ну давайте откроем. открываем. Вы говорите, что там они пишут, что Украина бомбила? Вот. Они, они не говорят никогда ни в одной сводке, кто бомбил. Вы утверждаете, что Украина начала бомбить Луганскую и Донецкую область за три дня до чего-то там. Это вы где прочитали? Ну, ну хорошо, наберите обстрелы э, Я Донецкую. открыл уже отчеты миссии ОБСЕ и открываю 18 число. Открывайте. 18, ну, открывай, 18 я февраля, так, 24 да? февраля. Да. Я вот читал, что с 18 20 по 20. 20. Сейчас, сейчас, 21, 19, 18 февраля. Так, читаем. Угу. Так, в Донецкой области СММ зафиксировало 222 нарушения режима прекращения огня, в том числе 135 взрывов. За предыдущий отчетный период зафиксировано 189 нарушений. В Луганской области миссия зафиксировала 648 нарушений режима прекращения огня, в том числе 519 взрывов. За предыдущий отчетный период зафиксировано 402 нарушения. Так, наблюдатели уточняли, уточняли сообщения... Вы слышите меня или нет? Нет войны, это я понял, это уже россияне проходили. Эээ... Наблюдатели уточняли сообщение о повреждениях детского сада подконтрольной правительству Украине в городе-станице Луганской области. Дедушка, такой вам вопрос. Миссия ОБСЕ говорит о том, что в Луганской области был обстрелян детский сад в городе, который был подконтрольной Украине. То есть находился не под российской оккупацией. Угу. Угу. А кто обстрелял? Они вот никогда не говорят, кто обстрелял. Вы утверждаете, что Украина начала бомбить. Где это написано? Вы ссылались на миссию ОБСЕ. Где? Нет, ну вы видели, что были эти обстрелы? Я живу в Краматорске, это Донецкая область. У нас были обстрелы в течение, ну, в город не прилетало, но прилетало еще в апреле 2014 года, когда наш город находился под э, гражданином Российской Федерации Бабаем, друг Стрелкова. Но это такое, мы возвращаемся, где миссия ОБСЕ говорит о том, что Украина, начиная с 18 числа, начала коптить колбас. Ну вы отчет это читали сейчас? На подконтрольной территории Украины в городе Станица Луганская был обстрелян детский сад. Я правильно да. понимаю, что обстреляла та территория, которая не находится под контролем Украины? Я предполагаю, что в этом вопросе вы правы, что обстреляли не, не сами, хотя и сами себя в том же Краматорске обстреливали. А, подождите. Дальше. Свободу передвижения миссии ОБСЕ по-прежнему ограничивали. В том числе на двух блокпостах в вооруженных формированиях в неподконтрольной правительству Украины в районах Донецкой области. Угу. Это получается, э, они хотели проехать из подконтрольной Украине территории. На неподконтрольной Украине территории их дважды не пропустили. Видимо, что-то там не то стрелялось, да? А, еще. Это они. Не... Нет, войне. Нет, дай, не. Это... Ладно, смотрим за 19. -е. Здесь вы так и не поняли, что произошло. 19 число. В февраль 2022 года. Так. В Донецкой области СМИ зафиксировали 591 нарушение. В Луганской 975. Так. Наблюдатели подтвердили информацию о жертве среди гражданского населения в подконтрольной правительству Марьинке Донецкой области. Опять же таки, почему-то был обстрелян город, который находился под контролем Украины. Дальше. Так. СМИ уточнила информацию о поврежденных школах в подконтрольной правительству в, Рубо... э... в Рубовке Луганской области. Опять таки. СММ говорит о том, что на подконтрольной Украине территории был, была обстрелена школа. Так, это они так смотрели, там все нормально или нет. Так, жизненно важные объекты. Наблюдали, наблюдали. Ну все, в принципе. А, нет. Э, свобода передвижения патрулей и миссии ОБСЕ оставалась ограниченной, в частности, на двух блокпостах вооруженных формирований в Донецкой области. Посмотрим теперь за 20-е, третий день. Угу. Так, ну вот здесь, наверное, будет побольше. Так, смотрим. Ой, где этот. Ежедневные отчеты. Угу. Так, в Донецкой области СМИ зафиксировали... Э, а, это за два дня, они, 20 февраля они почему-то не давали отчет, а за 20 и 21 они дали в одном отчете. В период с вечера... Э, а, не, не так. В период с вечера с 18 по вечер 20 февраля в Донецкой области СММ зафиксировали 2158 нарушений режима прекращения огня. А в Луганской области 1073. Так, смотрим дальше. Ну, это, конечно, они сами по себе стреляли. Что здесь? Наблюдатели видели свежие воронки в подконтрольном правительстве Золотом Луганской области. Вполне возможно. Подскажите мне, пожалуйста, где здесь хотя бы вот за последние три дня, о которых вы говорили, хотя бы где-то, чтобы кто-то написал о том, что неподконтрольная Украине территория подверглась обстрелу, чтобы, ну, что вот они приехали и говорят, мы зафиксировали там на неподконтрольной территории там Донецкой области в городе э, Горловка, это город, который 14 2014 года под оккупацией, там была повреждена или дом, или улица, или же школа. Почему они об этом не пишут? Зачем вы сейчас не утверждаете, что миссия ОБСЕ зафиксировала обстрелы со стороны Украины за вот эти три дня? А они никогда не фиксируют, откуда обстрелы. Еще раз, вы, ваши слова. Украина я, три дня. Я вам ж... я, я вам сказал то, что я сказал, что там около тысячи взрывов в Луганской области и и еще больше взрывов в Донецкой области. На, на на тех, вот в страны, что вы не находите а, обстрелы неподконтрольной э, э, Украине территории, а? Так вы утверждали, что Украина бомба. Вы зачем сижаете а, со Давай своим... я, я вам сказал, они никогда не пишут ни с какой стороны, кто это стрелял, они пишут о взрывах. На той или другой территории. После тишины, которая стояла несколько лет, с чего вдруг ахнула Украина по, по этим самым? Дедушка, а теперь смотрите. Я открываю отчет миссии ОБСЕ за 19-20 число. Есть инфографика обстрела, где обстрелы проводились... На границе залетали в тыл Украины и залетали в тыл Донецкой и Луганской области. За два дня, смотрите, вот эта карта, которая доступна на сайте миссии ОБСЕ. Как вы можете увидеть, желтенькое ⁇ это то, куда прилетало и взрывалось. То есть это на границе, это в тылу неподконтрольной Украине территории и в тылу подконтрольной Украине территории. И я сейчас пытаюсь понять. Вот вы просто говорили, а что ты что ты не находишь там, где пишет о, о, о том, что находилось не, что происходило на неподконтрольной Украине территории. Есть вот полный отчет, есть вот полная карта, где они это все зафиксировали. Ну, так, скажите, пожалуйста. Вопрос, вообще, дедушка, вообще вы... Скажите, ответ... Я я не буду вам ничего доказывать. Я вам даю те сведения, которые я видел. Если вы хотите, найдете. Если Такие. не хотите, не Если найдете. ОБСЕ Кто, как, какие территории начали обстреливать с 16 февраля? 16 февраля. найдите, найдите да. и посмотрите. Давайте открываем 16 февраля. Так. Так, так, так. Ежедневные отчеты. Так, когда какие-то территории начали обстреливать, очевидно, пошли ответки. Так я понимаю. Сейчас еще 16-е тогда открою. Мы уже посмотрели за три последних, сейчас 16 -е. Так, 16, Мы... 16 февраля. Так, в Донецкой угу. области СММ зафиксировали 24 нарушения режима прекращения огня в Луганской 129. Так. Угу. А Луганская область под чьим контролем находилась? Я, подождите, я еще... ищу. Луганская область под чьим контролем находилась? Я, я, подождите, я хочу найти, вот 16 я читаю. Э, свободу передвижения миссии по-прежнему ограничивали, в частности на блокпостах вооруженных формирований на юге Донецкой области, а также в Луганской области. Э, БПЛА, миссия ОБСЕ вновь подверглись э, на неподконтрольной Украине территории воздействию помех сигналу GPS, то есть кто-то их беспилотник глушил. А теперь откроем полную версию отчёта. Посмотрим на карту. Есть здесь карта. Так. Что это такое? Нет, это не то. А где же карта с обстрелами? 16 число. А, вот, я нашел. Смотрите, дедушка. Луганская mm -hmm. область, вы задаете вопрос. Mm -hmm. Вот здесь выше? Вот это подконтрольная Украине территория. А вот это ниже неподконтрольная Украине территория. Смотрите. Большущее количество взрывов на одной точечке вот здесь. На неподконтрольной на подконтрольной Украине территории. То есть кто-то ее на границе. И вот на неподконтрольной Украине 4 взрыва. Расскажите мне пожалуйста, что вы хотели э, по поводу 16 числа узнать. Что здесь уже? 16 числа, значит, дело-то в том, что руководители Луганска и Донецка обратились именно после того, как начались вот эти обстрелы к России. И именно на основании этих обстрелов Россия признала существование Луганской республики и Донецкой республики, хотя не признавала как вы знаете, с 15-го года до 22-го. И признав их, заключила с ними договоры о взаимопомощи, в том числе и в военной сфере. И после этого, вот после этого, российская армия вошла в Украину. Открою этот договор и прочту вам. Договор о взаимодружбе между Российской Федерацией ДНР и ЛНР. От какого года? Все, открываю. На сайте официальное опубликование правовых актов, официальный сайт Российской От Федерации. какого года? Читаю вам. Договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи между Российской Федерацией вот, и ГНР. Год. Вот, год. Вот, можете... 21 февраля 2022 год. Правильно? 21 февраля 2022 год. Договор о чем? О дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи между Российской Федерацией и ДНР и ЛНР. Ну, было такое, Понял. да, было. Когда СВО началось? Что началось? СВО, когда началось? 24-го. Понял. А теперь читаем вот этот договор, что здесь написано. Mm -hmm. Настоящий mm -hmm. договор, статья 28 этого договора, на 10 странице. Настоящий mm -hmm. договор подлежит ратификации и вступает в силу в день обмена ратификационными грамотами. И здесь же написано. Э, так, ратифицирован федеральным законом 22 февраля, а приобрел юридическую силу, то есть вступил в силу 25 февраля. Почему? Я вот пытаюсь понять, а я как это вы начинали, вот это свой ссылаясь на этот документ, если он не имел юридической силы? Почему? Почему? Почему тогда Россия 24 вторглась? А, Россия вторглась. Почему? Ну, потому что Российская да. Федерация даже создав вот эту пропаганду, не сумела даже, ну, нормально взять и вот это скласть. Ну, чтобы теперь, чтобы теперь, вы, чтобы вы теперь, теперь, вот это, все теперь, хорошо. Теперь вы посмотрите решение э, Государственной Думы. Вот от 22 или 23 числа. И вы увидите, что, что по поводу этого договора специальное решение было принято. Хорошо. Договор опубликован на официальном сайте. И он был опубликован 28 февраля, спустя 3-4 дня, или же спустя тех же самых 6 дней после 22 числа. То есть он был опубликован со второй поправкой, дедушка. Он вступил в силу 25 февраля. Здесь так и написано на сайте. Ко второму чтению была внесена поправка, в соответствии с которой оба документа вступают в силу с 22 февраля. Вы видите эту строчку? Где эта поправка? Вот я, я ищу ее текст, дедушка. Ратификация не означает, что документ вступает в силу. В документе написано, что этот договор сперва нужно ратифицировать, но вступает. Вот в этом-то и дело, поэтому я вам и говорю. Поправка, есть, покажи. Ну не знаю, у нас тут все поправки не мои, не не мои поправки.